Важный момент, про что многие забывают, это, конечно же, замена жидкости охлаждающей, антифриз. Антифриз тоже надо менять, и желательно 60-70 тысяч километров пробега. Когда вы долго не меняете антифриз, вот люди там по 200 тысяч, по 300 тысяч ездят, не меняют антифриз, он имеет свойство выпадать как бы в такой осадок, и антифриз забивает радиатор. Забитый радиатор в жаркую погоду — это прям 100% перегрев, потому что жидкость не циркулирует, движочек она не охлаждает, потому что радиатор забит. Перегрев вам обеспечен почему? Потому что вы опять же сэкономили и не поменяли жидкость антифриз.